Я поставлю, не надо тебе, доча. Доча. Нет. Ты пиццу не будешь? Доча. Доча. Я убрала в холодильник. Пиццу закрыла. Чай на руку. Сейчас чай на руку. Да ё-моё. Я, мама, снимаю видео, как я играю в Wildcraft и выполняю квест. У меня остался только один зайчик, но он в зимнем лесу. И, в общем, я его пошла искать. У меня теперь уже квест в зимнем лесу.